Сейчас ваши вожатые воспитатели хотят вам сказать последние прощальные слова. Слово предоставляется 9-му отряду. Сергей Николаевич, а вы были пионером? А где? На подставке, в углу, где мусорка чуть ближе. Ты бегаешь, я не могу понять. А? Или костер, или бегаем, или домой едем. Что за проблемы? Для нас 21 день пролетел очень быстро и незаметно. За это время вы успели сдружиться, найти новых друзей. Очень грустно будет расставаться. Сейчас многие плачут уже. Вот. Я хотела бы сказать огромное спасибо своим воспитателям, которые помогали мне, поддерживали меня в течение лагерной смены. Огромное спасибо своим детям за то, что они постоянно сами участвовали во всем. Я их очень люблю. Вот. В общем, уже обнимашки в 9-м отряде, все, уже вожатая плачет. Обнимашки, ну крепче. Слово предоставляется 8-му отряду. Для меня эта смена была очень волнительной, потому что я первый раз в роли вожатой. И поэтому я хочу сказать большое спасибо моим воспитателям, которые были моими наставниками в течение 21 дня. Вот. Хочу сказать спасибо моим деткам. Между нами было много и плохого, и хорошего. Я вас очень люблю и жду на следующий год обязательно. Обнимашки в 8-м отряде. А слово предоставляется тройке вожатых из 7-го отряда. Это отряд, в котором больше всего вожатых. И детей? Да ладно! Вот это открыть! Ну, конечно, больше всех! Дорогой 7-й отряд, вот мы собрались все втроем. Хочу сказать вам важные слова для нас, что говорят, что дети остаются, первые дети в лагере остаются в наших сердцах навсегда. А мы хотим со Светой и Аней, чтобы мы остались в ваших сердцах. Поэтому от нас вот такие вот маленькие презентики. Мы вас любим! Обнимашки, обнимашки! Крепкие и самые искренние обнимашки 7-го отряда. Слово предоставляется 6-му отряду. Сережа, ты сегодня Вот и закончилась наша первая лагерная смена. Я очень благодарна своим воспитателям за то, что они помогали, поддерживали. Так как я первый раз в роли вожатой, мне было сложно. Я очень благодарна своему отряду, что они стали действительно одним отрядом, они все сдружились. Молодцы, помогали мне во всех отрядных мероприятиях. Я их очень люблю и очень буду скучать по ним. Обнимашки в 6-м отряде, а слово предоставляется 5-му отряду. Мой дорогой и любимый 5-й отряд. Вот пролетели 21 день, и мне очень с вами понравилось работать. У меня самые крутые, самые зажигательные воспитатели. Вы мне очень нравитесь. Я вас всех люблю, и я надеюсь, что мы встретимся снова. Кто мы? Поэтому я вам говорила, будем, я вас держу и подниму. 4-му отряду. Вот и пролетел 21 день, пролетел нереально быстро. Начиналось все не очень, нам всем хотелось домой. Все плакали, хотели домой, к маме, скорее. А теперь вот сидят девчонки мои, мальчишки и плачут, потому что не хотят отсюда уезжать. Кто-то машет нет. У нас было очень весело, нам всем было классно друг с другом. Арина, не плачь, пожалуйста. И мне будет вас очень сильно не хватать. Если бы не наши воспитатели, которые помогали мне во всем, было бы не так классно и весело. Спасибо всем большое, это была лучшая смена, тем более
У меня это первый. Дорогой мой второй отряд, вот и настал момент прощания. Одинаково почти. В этом году Хотя только я людей видно. впервые была вожатой, и я безумно рада, что звезды сошлись так, что мне попались именно вы. Вы очень хорошие, послушные, хорошие дети. Вы всегда откликались на наши просьбы с воспитателями, помогали нам как могли. Мы стали одной большой и дружной семьей. Ребята, никогда не говорите никогда, потому что в следующем году вы приедете в этот лагерь, и мы с вами, я надеюсь, встретимся. Хорошие мои, в каждом из вас живет солнышко, которое вдохновляет нас всех на новые идеи, на новые подвиги. Ребята, пожалуйста, разжигайте их как можно больше. У нас были с вами разногласия, иногда мы немножко ссорились, вы немножко шалили, но вы все равно у нас самые послушные дети. Также мне хочется выразить огромную благодарность моим воспитателям Наталье Денисовне и Елене Владимировне. Спасибо вам большое за то, что вы всегда поддерживали меня во всех ситуациях. Катя, ты лучшая! Я вас всех люблю, идите все ко мне. Боже, за этими обнимашками пропал микрофон без вести, но нашелся. Ну а слово предоставляется самым старшим ребятам нашего лагеря. Это первый отряд. Первый отряд вот тут. Первый отряд. Мои любимые. Я вас всех очень люблю. Самым больше я хочу сказать огромное спасибо моему воспитателю Валентине Ивановне. Спасибо моему напарнику также, Богдану Алексеевичу. Дети, вот я для вас готовила презентацию. Пожалуйста, обратите внимание. Николай Алексеевич. Ну, я уже с этого возраста выросла. Идите, обнимайтесь. Обнимашки в первом отряде. Николай Алексеевич, давайте потанцуем немножко. Включите нам песню. Все имеет свой конец и все имеет свое начало. Отряды 9, 8, 7, спокойной ночи. Только мы одни, Ялта, август, и мы с тобою влюблены. Яхта, парус, в этом мире только мы одни. Ялта, все приглашаются на танцы.